Кто еще хотел бы, коллеги? Наталья, пожалуйста. Наталья. Ну, и поэтому наша задача, как учить, я думаю, что сделаю подачи. И чуть попробую статистику, ну, конечно, все мы знаем, что есть регионы лжи, и один из самых страшных статистики. Ну, что можно сказать? И экономика, макроэкономика с этой проблемой справиться не может, конечно. И если говорить о методологии, ну, я сейчас не касаюсь, как учиться. Времени там мало сейчас обучения, да. Ну, в частности, благодаря Володской системе, если мы хотим за 4 года все-таки выучить учебный свыше, образование, да, просто по крайней мере, в университете, то, конечно, задача наша непростая, что ну, в частности, выдаваться невозможно даже экономической статистики. И единственное, что возможно, это поставить проблему. Кстати, никакая статистика не научит, что надо делать на самом деле, потому что как вы расскажете, что лежит за этим показателем, как надо будет с ним работать на самом деле, то на следующий год наш статистический орган примет замечательное решение, если надо его считать абсолютно так, что все это было там не очень понятно раньше, и давайте мы переделали, будем его считать совершенно другой методологией. Мы с этим сталкиваемся в советской статистике, с знаменитыми проблемами пересмотра целых промышленных секунд, когда взяли там, пересчитали все выпуски цены, все они представили составили, это было еще в 70-х годах, и очень многие там сидели и занимались огромными научными исследованиями, проблемы, как восстановить специалисты. Значит, мне кажется, что говорить об исследовательской проблемы, то, видимо, надо какой-то эту проблему скорее даже политическая, что надо требовать открытости некоторые статистические органы, во-первых, и лично я очень считаю, что было нечто вроде правила такого, что если меняют способ расчета показателей, то те, кто это все делает, составляют сопоставимые ведущие. Проблема не исследователей, на голову, как это все у них там было, есть это очень дело такое не совсем часто. А кто это делает, это должен озаботиться тем, чтобы все-таки было не нарушалось, состояние территории, позволял тем самым хотя бы следить за динамикой показателей. Потому что, конечно, как они настроены, ну, я не знаю такого показателя, который совершенно адекватно отражал то, что он как бы призван отражать. Уже сейчас на ВВП, сколько его критиковали, и пытались улучшить, но, конечно, все динамические вопросы остаются. И хотя бы сделать так, чтобы следя за динамикой ВВП, мы более-менее понимали, если у нас собственные проблемы. И что касается тех проблем, которые стоят перед экономией, перед преподаванием экономии, то все-таки эта проблема немножко разная. Потому что перед методологией, ну, те проблемы, которые перечислены в докладе, они фактически не решены на сегодняшний день. И они стоят довольно жестко.
там не только проблемы института, как правильно говорят, проблемы верификации полученных результатов. На это еще все эти вопросы обращают внимание, что существует, так сказать, множество теорий, которые подтверждаются объединением фактов. А сами эти теории наша проблема, так сказать, не кандидат, а нехватки идей. И эту проблему, наверное, конечно, не решить. Вот проблема все-таки она шире, чем проблема самой экономики. Ну, по крайней мере, в смысле слова. И понимаете, конечно, на сегодняшний день, вообще говоря, существуют большие методологические проблемы в экономической теории. То есть считать вот этот монастырь, который сейчас считается экономической теорией, уже чем-то таким устоявшимся, с чем можно согласиться, или стоять проблемы, пересмотрим подходы, проблемы адекватности, проблемы вообще связи микро- и макроэкономических теорий, потому что это проблема тоже жесткая. И есть очень много отдельных проблем, которые разделяют одну большую проблему деловой и науки, экономической, а вот это не об этом сегодняшний доклад. И в этом смысле я признала здесь Дмитрия Николаевича, что он оставил те там 4-5 вопросов, которые мы видели на сайте. И уже само то, что эти вопросы требуют своего решения, некоторые, как бы сказать, шаг вперед, может быть, наши сегодняшние сценарии, их осознать и подумать над их решением. А, конечно, на тему, о чем говорит или не говорит, ну, это проблема решение, и проект надо думать, обсуждать, там, отдельно делать семинары, даже, не знаю, что-то, школы. Построение адекватной теории, я уверена, что она адекватной теории, а не будет. Спасибо, Андрей.